Я не покупаю в аптеке Кагацел, Орбидол, что там продается, я даже не знаю. А при первых признаках недомогания я пью ударную дозу новамина. Это антиоксидантный комплекс, запатентованный. И сюда входит в состав 3 витамина А, Е и С. Именно в той дозировке и пропорции, которые они дают лечебный эффект. Второй продукт, который я использую, это бальзам корень широкого спектра. Натуральный травяной состав. Очень хорошо помогает при кашле, насморке, температуре, боли в горле. И через пару дней я уже в строю, как огурчик. Оба эти продукта можно заказать по ссылочке в описании в официальном магазине компании Самберин Wellness. Будьте здоровы!